І всім привіт! З вами я Моріон, і це проходження моєї любимої гри Mortal Kombat 1. Частина 14. Вроде би, да, 14 е, Вибачаюся за російську мову української немає. Я на не такий англічанин, щоб вам все перекласти і щоб ви все зрозуміли. Ну, більше сказати нема що. Граємо. Глава Люкан. эпично выглядит. Может, напрямую прямушку Вы готовы начать поиск? Вполне. Надеюсь, что другие временные линии и те тайны существуют. Красиво выглядит. <laughs> Ух ты, а это кто? Люкэн, спокойно, Китана. Ты среди друзей. Что произошло? Где я? я? Вдали от дома. Если точнее, что в другой временной линии. Что? Так ты О, тоже? Хранитель времени. Yes. Да. Мы оба. Как такое возможно? Битва за песочные часы кроники разорвала ткань времени. Из одной времени линии появилось множество. И каждая новая линия представляет собой иной возможный исход, исход твоей битвы. Моя я стал хранителем времени. В твоей ты. В других имя могут быть Джай Синдал, Джей, даже кана. Вариантов бесконечное множество. Если множество временной линии произошло от одной, и мы были ее частью, то ты... Ты мой Люкен? Той самой, что сражался с тобой при дворе Шансуна. Кто сражался вместе с тобой в Колизее. кто сиял от гордости, когда ты стала каном внешнего мира. Блять, за что? Почему судьба постоянно замышляет что-то против нас? Лишь нас простых радостей жизни. Не знаю, возможно, в одной из многих времени линий мы добились их. Да Сука, блядь, ну хотя бы в игре не вставляй-то. Мне хотелось бы думать, что ты привел меня сюда и ради них. Но знаю, тебя слишком хорошо, какая идолка Сука, ну в фильме окей, лен, нахуй в игре, блядь. Но сначала нам нужно собрать всех старых друзей. Шансон стал Титаном, обладающий силой песочных часов. Да, Кунла, он угрозал для всех временных линий. Он еще не знает о других линиях, кроме своей и Люкана. Пока и это всего лишь вопрос времени. Я надеюсь, что моя победа над Кроникой разорвет бесконечный круг битв. О, Грайден. Увы, он пощался вновь. У нас нет выбора. Мы должны остановить Шансунга. В, с в случае нужны нам помогут миллионы таких. Спасибо, друзья мои. He Он здесь кто? кто? А все темные? Зли. нашел союзников. А, еще и союзников. Как я мог быть так слеп? Конечно, наше времени и линии не единственные. Возвращайся в свой шансон, твоя попытка объединить линии провалилась. Я честно не разумею, От, типа, я злодей, да? Ну, там, кроника, окей, она хотела баланса добиться, а шансонгу нахуй эту вре, временную линию ты Ну, типа, а смысл ведь этого? Не, ну реально смысла нема, а бы я что пропустил. Да, твои союзники оказались очень находчивыми. И потому я решил просто уничтожить твою, твою временную линию. Зная, знание этого существуют другие линии. Когда я уничтожу твои песочные часы, твоя временная линия перестанет существовать. Я с огромным удовольствием добью тебя в последний раз. Да, я походу, буду за люка наебашься Ух ты Ух ты, блядь, куда Заработал за рептилью Херачьтесь да. Зара, прогрузить, наливать. Я знаю все твои действия наперед. Взаимно, надеюсь, наши преимущества будут решающими. Это было намек на что-то, или нет? А, а хули я против этого бьюсь, против бараки Да зу... бля, почекай, дай мне комп разогреется. Так, космическое пламя. Понял, тыкалка. А... Нисколетящий дракон. Ага, понял. Так, чекай, иди нахуй. Э, хвост дракона. Ага. И танцующий дракон. Так, шо мы на по Кимба? э, карающая ладонь квадрат трикутный квадрат Блядь. нормально эм, шушая Давай um, XXX. А, ну все, я тоже знаю. Куда? Ч ⁇ еще, еще, еще. Ч ⁇ китан на букр? О? все нормально. Почему бы тебе не уползти в свою временную линию? это Все, подожди. Кстати, подивись, как на сзади все красиво, чуешь? А что тут какие-то разрыв вселенной, не знаю. Не, реально красиво выглядаю Изи. Yeah, easy, Легко. Вообще не почувствовал. Я скучал по возможности сражаться бок о бок с китаном. Титан Шансун кричит, там. Ух ты, катали. черная, Черный шоколад в черном облику. Сорвем плоть всех костей. Таня во всех временных линиях такие злые. Моя не лучшая. Тебе стоит увидеть мою. Она намного лучше. Ну да, я бы не посварив в те или линии все набагато добрейше, если бы ты, блядь, их не пришел. Будет раз, да, если мы переживем. что, блядь? Ах ты, вот это куда? Ничего себе. Да чекай. Okay. Я хз, на что я зону чисто шо, А, ты не так сдохнет, можно только -то. А ля ля, -ля, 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 -ля. Понятно, почему я предпочел твой. Шо, блядь? А я кое хер. Так, чекай. Сука. Ух ты, шо? Як я созрубал? Ага, прикольно. чекай, куда ты меня в кутаку зажимаешь? Блять. Все миры времени и линии подчиняются Вали шансу. Это Сука. Ладно, это что-то язычное. Я смогу заблокировать? Не смогу. Ладно, атакую, потому что не умеет так. Ну ничего, зато на Fatal Blow подаемся. А куда?! Бля, я обольщаюсь. Кишотики, что Это все, на что способен шансу. На, на, на мяу по ногу Началось. Мене что-то прогружает. Что таки Мы должны остановить их. Если песочные часы опустят, эта временная линия будет уничтожена. На них... А, ты шадоси его, Кровсуса? Ну, типа, э, на песочные часы вообще похер. Треба с другой ряд на майки, мисс да? Эта битва закончится уничтожением твоей временной линии. Тебя ждут пытки и боль. М Меня не пугает. Я побеждал двойников куда более... З, ну, короче, Жащих, ніж те. А я просто я буду затикувати, йому дышати не дам. Дихати. Отак, отак, короче, ще похер, отак. Просто тикаємо, тикаємо, тикаємо. Да я буду на юблок долбать, да если а пофиг, так что на буду. От курва. Да, сука, чекай, это мол... бы Да чекай, бля, куда? Все. Пора разбить мое зеркальное отражение. Ой. Нормально. Ну просто за такую то вот, и все, на эту бимаже ничего не сделает Вот у меня прикольный сей, дашь? Я просто правый чисто. Вернись в свою временную линию, братья. У нас мало времени, песочные часы рушатся. А вам похуй, вы бьетесь, за кем из хуй соса? Мне шоп шансу говорить, ебать, что ты первый всех, кого видите, да? А потом самое главное, конечно. Тогда пора заканчивать. Будьте хорошие. Э, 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 будьте хорошие, девочки, убейте их. Мы с китанами сразимся с ними. Ты спаси пещерные часы, да, Люка? Ха -ха -ха -ха. Глупец, их не спасти. Они будут сломаться и восстанавливаться, что? Не знаю, кто кто из них хуже. Они оба, мне кажется, отражение. Они чудовища и не переживут этой битвы. Не сомневаюсь. А right. э, шо? Бля, я подумал, что это ж мое, блядь, кита на виде видебашило. Блядь, куда? А шо это, блядь, так... От, бля, про кітани битися, це таке говно, бо вона бля, просто ці кітани починають тебе просто таким говном затокувати, що, що бля, забудеш, як тебе сука звати. Такі повсюди якісь сині хуйні бабочки блядь, літають, хер поймаш, що робити. Урона би, небагато, але вроді би, одночасно і багато. Таке говно починають творити, що це бля, просто. Та чекай. пятьдесят 55. Так куда лоточно попадает, дура? Все. Шансонах придет конец, и вам вместе с ним. О, сей тоже, походу, можешь спасаться. А. О, шо? Що-то один шанс у них не справляється з. Ну справляється. типу... А ч вони? Четверо чи скільки їх там не. Ледве цей. Єба їх... Так в ВСІХ УБИВ? Що за говно, а чого вони всі встали? Бля, на другорядних персонажів навіть оцих от злих, темних не можна фаталку зробити, бля. А это еще не конец, Люкен. Не, БЛЯТЬ, заряди им в спину, БЛЯТЬ, таким огненным драконом, чтобы они все разлетелись. Просто дивиться, как какие БЛЯТЬ блядь, старые типы БЛЯТЬ. Ну, ладно. В 2023 году все бы уже это мало понимали, а 2023 в 2023 году как раз и вышел Mortal Kombat. Вот you. Спасибо вам всем за помощь. Вместе мы одержали победу. Шан их ушел, но он не побежден. Он вернется и вновь начнет войну. Не только в этой временной линии, но и во всех остальных. У нас один выбор. Мы должны напасть на него. Уничтожить армии, которые он собрал воевать. Согласен, но Шансон на... наверняка собирает союзников, как, сор... э, как я собрал вас. Мы должны помешать его планам, собрать непобедимую армию из всех временных линий. Ну, не думаю, что из всех, но... Але... Зар на глава новоглава глава, а и нет. О, это вроде бы МКХ не выглядая на МКХ. ебать не встать. Уже так швидко. Кейш там. Армагеддон. 15 глава. Выбери. А, не-не-не, стоп, блядь, куда? Ты уже буду в наступней частине. Блядь, все, стоп. Алло! Не-не-не-не-не-не-не, блядь. А, ну все, на этом всем, всем пока я пишу, блядь, якусь хуйню работы, то что меня уже просят финал проход. Все, всем пока, на всем пока.